Богатые, влиятельные и холостые. Построй свою любовь. Почему депутаты Верховной Рады не могут найти вторую половинку? Если выпадая а, вот так вот, то ей треба уже, уже аж, аж пече. Она же себе стримует. Эксклюзив ⁇ свидание с депутатом. Вы впервые увидите Надежду Савченко в сексуальном образе. Вся правда о мужчинах Кремлевской узницы то все человеки сволочи. Для <свят> Парламентская сваха. Как, где и за сколько вы можете устроить личную жизнь с чиновником? Секретные материалы нашли элитную сваху для власть имущих. Сколько стоят ваши услуги? Где живут? Цены моя квартира, я ее арендую. Сколько зарабатывают? 18 тысяч. И на что тратятся украинские холостяки во власти? Думаю, у вас тут меня, там я не показать, я что там, там, но, но... Смотрите только сегодня в секретных материалах. В куларах Верховной Рады негде яблоку упасть. Парламент переполнен девушками в коротких юбках и с глубоким декольте. Никто не хочет упустить возможность охомутать народного депутата. Я тоже решила испытать судьбу. В интернете десятки брачных агентств. Но только она сможет мне помочь. Распиаренная в интернете элитная сваха. Харьковская вип-сваха подыскивает Джон депутатам и чиновникам. Это как раз то, что мне нужно. Это Лариса? Да. Я бы хотела найти какого-то обеспеченного мужчину, э -э депутата. Ну, добрый, это Анатолий, а? Депутат всего за 100 баксов – очень выгодное предложение. Поэтому я, не раздумывая, отправляюсь в Харьков к ней на прием. И пока Юля обращается за помощью к третьим лицам, я решил идти на пролом. Алло, доброго дня. Это Алена Кошлева, так? Добрый день. А можно запросить вас на побачение? Похоже, меня начинают динамить. Не, не можно. Я не скажу «не», а я не скажу «да». Алло, это Тетяна Донец? Слушаю вас. Алло. Ага. Ольга, а чи не сходите бы нам з вами на побачення? А выписать что? Я покупаю те, какие. Волосная, очень-очень Эти депутатки такие вередливі. Но есть одна, которая не смогла мне отказать. я в ресторан. Э, треба знайти час чтобы у мене. быть час на ресторан. Перевоплощение из военной льотчиці в сексуальную леди и разговоры о личном за бокальчиком вина. Смотрите далее. А я уже в Харькове у подъезда знаменитой парламентской свахи Ларисы. Вот та самая квартира, которая мало чем похожа на место, где вершатся судьбы чиновников миллионеров. И та самая, распиаренная в просторах интернета, элитная сваха. Удивительно, но сваха, которая сделала свое имя на сводничестве девушек с депутатами, меня от этого опыта отговаривает. Неужели она хочет нас обмануть? Почему за эту политику схватились? У них отклонения психики. У всех практически. За час разговора эта якобы сваха внятно смогла назвать только двух депутатов, которые якобы обращались к ней за помощью. И те из прошлых созывов. А он от какой партии был? От региона. И пока я тратила время на аферистку, у Игоря дела идут намного лучше. А вот и долгожданная встреча. Надя шокирует своим внешним видом. Такой украинскую летчицу видели немногие. Дай вас. Дуже рада изучиться вам. Не каждый день просто меня побачили с депутатом. У меня не каждый день взагалі побачили, а то побуду сегодня женщиной. очень дякую. Надежда призналась, что этот пункт в ее распорядок дня обычно не входит. Я думаю, что я буду первым, кто <laughs> на побачении с Надеей Савченко. Да? Скажите, пожалуйста. Ну, да, после вязницы <laughs> А до вязницы? Вы наверное, единая. Кто-то может похвалиться. Именно поэтому первым делом, как говорят в народе, разряжаем обстановку. Вы знаете, мне рекомендовал, что тут есть хорошее вино. Если червяное сухое, я не, сухая, не Красного вина не оказалось. Но блеск в глазах и легкая улыбка дали понять, что летчица не так уж и привередлива. Согласилась на бокальчик белого. А это... Да, можно, пожалуйста, нам э, два калехи пиногранжа? Поки що це все. Дякую. Розкажіть, будь ласка, мені, от е, як проходили ваші попередні побачення? Я зазвичай любила дурити чоловікам голову, тому одягалася гарно, поводила себе дуже спокусливо. Дякую. Дякую. Давайте тепер вип'ємо за нашу зустріч. Давай. Дуже приємно, що ви прийшли до мене. Дякую. Как утверждает Надежда, среди народных депутатов потенциальных кандидатов на ее руку, а тем более сердце, нет. А вот скажите честно, вот, как вы пришли до Верховной Рады, кто из политиков до вас сватался? <с человеки. Нет, я не думаю, что я аж настолько завидна невеста, чтобы догодить нашим политикам. И дело совсем не в ее, на первый взгляд, суровом темпераменте. Все человеки сволочи. Для этого я ну что ж, я не собираюсь спасти задних. Пока Игорь охмуряет Савченко, я рискую и приглашаю самого одиозного чиновника. Послушай, да. не вы мне будете говорить, как говорить. Который уже метит в президенты Илью Киву. Сначала проверка на жадность. Намекаем, что если уж мы на свидании, то платит он. А мы как сегодня с вами? А как хотите? Э -э только по кофе или можно на что-то больше? Спиртное орешить? я не пью в взагалі, если ну да. Не пьешь. Вообще, уже лет семь, наверное. Mm -hmm. Может быть, уже 8. Да, mm -hmm. вот поэтому. Э а из еды. А, это я люблю пирожное. Mm -hmm. а, а мне а что можно заказать? Вот вы все, что хотите, то и можете заказать. Да? Да. Заказываю лимонад за 100 гривен и пирожное за 80. Реакция этого холостяка вас просто поразит. Короче, раздевать хочешь? Ну? Да, я тебя прошу, но это же... А... Ладно, потому что я могу быть не сдержанным. А, со мной? Со всеми. А у журналистов они иногда переходят в рамки дозволенного. Профессия такая? Насрать. А может у него просто нет денег? Часто вы за границу выезжаете? Ну думаю, что раза три в год я выезжаю. Угу. А в каких странах уже были? Ну как бы вот как раз вот с ним-то и мы уезжаем. Это Европа в большей степени. Какая у вас зарплата? О, небольшая. Сколько? А, 18 тысяч. Кажется, Киева далеко не бедный человек, и его агрессия кажется мне непонятной. Да я тебя прошу, но это же а... В сети не раз писали о том, что у советника министра внутренних дел есть справка о шизофрении. Я рискнула спросить и тут же пожалела. Вы хотите поговорить о моем психическом здоровье? Это некорректно с вашей стороны. Вы сейчас заплываете за буйки. А пока я борюсь с одиозным чиновником, у Игоря все идет гладко. Его избранница оказалась куда более покладистой. Не и офіціанткою, и грузчиком, и деловодом, и где продавцем, и все по телефону. К тому же, таким образом ей удавалось зарабатывать довольно неплохой капитал. Просто тут я сразу была без знака. секс по телефону вирішила, ну, а чем бы не спробовать? Дивилась, ж много всяких фильмов. Да, 15 гривен в хвилину, здесь Ну, достаточно, так я скажу, достаточно напружена работа. Сама Надежда утверждает, что занять депутатское кресло никогда не хотела. А в детстве видела себя в немного другом амплуа. Мне очень понравились э, в детстве коровы. Но... Я их доїв. Я теж з чотирьох років починаючи, а ви коли навчились? Мені ну, подобалося. Я хотіла стати дояркою. Тоді давайте знаєте, що третій тост за жінок, я зараз вип'ю стоячи за жінок. Добре? Я сьогодні залишився сидіти зазначити. Навыки дипломатических отношений нынешний депутат начал развивать еще во время службы в Ираке. Этому поспособствовал самый настоящий шейх. Да мы хотели просто купить. В какую сумму они оценили сами вас? Ну, в принципе, они уже оценили 50 тысяч долларов. На тот час такую саму сумму оценивался еще один Арибаба, то один бандит, да, террорист. Хоть до принцев нам и далеко, но пришли на свидание мы тоже. Недаром. Поэтому, я считаю, можно найти. Надя? Yeah. <laughs> Наше свидание закончилось. И, как оказалось, Савченко умеет быть женщиной. Заближаясь с девчонкой, тоже можно трипер подхопить. Но вы чего-то из этого не боитесь? Я, Кто вражаю, сказал, что я не было Хотя непонятно, как бы она вела себя не с журналистом и без камер. Может, мы закончим этот вечер, завитавши до меня на чашку кавы. <laughs> А в это время в другом ресторане все не так романтично. Свидание проходит немного не по плану. Холостяк Киева разъярен. Чтобы сбавить градус напряжения, я перехожу на более нейтральные темы. А у вас есть часы? нет, заметьте. Почему? Часы же, это же на сегодняшний момент, это такой объект внимания, на который журналисты постоянно обращают внимание и с этого выстраивают вот эту свою, ну такую, якобы позицию. А вы в каких часах? Оцените. А сколько? А сколько они стоят? А вы говорили, что ваша зарплата 18 тысяч. А как вы смогли за свою зарплату купить вот эти часы? Ну, это классик. Заметьте, очень слабо. Кловким ловким журналистским вопросам Илья хорошо подготовился. Следующий вопрос. Кива говорит, что много путешествует. А как с английским? Do you speak English? So-so. Uh, украинский учу. Uh -huh. Учу украинский. Учу украинский, и это действительно пробел. Uh -huh. А uh -huh. теперь об интимном. В одном из своих интервью Илья Кива заявил, что жалеет, мол, не хватает времени на проституток. А как давно Кива ну, сам был в таких притонах? Как часто? Я, он заглядывал, ну как, как среднестатистически. Но уверяет, особого наслаждения не получал. Разве это можно назвать сексом? Это такой, знаете как, легкий спарринг. Оказалось, что у моего колостяка уже есть девушка. Но, похоже, он ее сильно не балует. Я люблю доминировать. И если я э, люблю доминировать во всем. К вам ваша девушка подходит, говорит, я хочу. Нет. А если она хочет шубу? Я прошу, э, вот еще раз. Вы женские капризы вообще как воспринимаете? Не ну, воспринимаю. Женщины же капризничают. Капризничают, не со мной. Его не разведешь ни на шубу, ни на новый iPhone, ни на лимонад за 100 гривен. Мы, к счастью, расстались полюбовно. Во время этого свидания ни один журналист не пострадал. А Илья все-таки оказался галантным и заплатил за наш заказ. Спасибо за ужин. Совсем недавно секретные материалы побывали в холостяцком убежище Владимира Парасюка. Добрый день. Приветствую вас, Владимир. Меня Юля зовут. Приемно. Гостеприимный холостяк провел нам экскурсию. Это моя комната. Я вот тут сплю. Значит, мой скромный диван. Место для рабов. Ну, чай. Но оказалось, аренду за эту просторную квартиру в центре Киева оплачивает не он. Это не моя квартира, я ее арендую. А государство. Будет возможность, обязательно отмолюсь угу. и за вас не буду Сейчас трошки важко. Несмотря на то, что депутатский мандат Парасюк совмещает с предпринимательством. Ще є сімейний бізнес, до якого теж моє відношення. Угу. Тобто, бізнес ну, ну ми б не всі його створювали. Це подарок вам від поросюкаса. А чому займає? Ну, торгівлю, торгівлю, тобто за кордоном перевожу. Всі розмитні товари тут в Україні його продаємо. Угу. Тобто, це більше одяг. В Холодільники у нього настоящий холостяцький набор. У мене холодильник пустий. Я загляну. А ні, ну все нормально. Зато є, що випіть. У вас тут нічого. За мене там, я навіть не стидаюсь показати, я ще там, -отам. ну, Вино ну, Вино і там ще якісь віски чи ще щось. Зразу вам кажу, не буду скривати, є різні гості. По-різному ставляться до візиту до мене, тому запропонувати можу. когда разговор заходит о женщинах, 29-летний депутат робко краснеет. А я была бы на фотозинка, сейчас подобно. Да, послушайте, да, ты... чтобы меня разумело. И все, больше ничего не треба. Говорит, что армии поклонниц не дают ему покоя. Я такие, что просто-напросто там, как вы поживаете? Их настолько много, что молодой депутат даже не успевает всем отвечать. Вот сейчас 4165 пиджаков не подписано. Потому что вы... А вы не смотрите. Вы не все читаете. Смотрите сразу после рекламы. Шокирующее гадание на картах Таро. Смотрите прямо сейчас. Секретні матеріали вирішили розкинути карти на самих завідних холостяков. Володимир Парасюк. Стостерону людини багато. Да, да. Хто такий? І самих знаменітих халостячі країни. От їй би їй потрібен чоловік, то їй треба вже, вже аж аж пече. А вони ще якісь вона себе себе стримують. Якщо в них є влада і гроші, то я думаю, що їм треба лялька поруч. Як не круті, первенство в рейтингі самих желанних ні депутаток остається за Татяни Даніць. Роману поки що немає. Mm -hmm. Я сподіваюся, що всіх жінок було багато квітів. А у мене дійсно було ну в цьому році шалена кількість квітів. Вона говорить ця карта проїзд сучасний станції – це шалене таке багатство. Нардеп из Народного фронта задекларировала 5 квартир, 3 дома, 3 элитных авто, 14 паркомест и миллионы налички. Но еще никому не удалось сорвать этот джекпот депутатской неприкосновенности. Она целиком задоволена своим життям настолько, что... Ну... Это шансы в нуль. Абсолютно. Ну, Казалось бы, ей нужен именно такой, как господин Шуфрич, с его многомиллионным состоянием. Погоджуетесь? Вы зал погоджуетесь. Вы не знаете, идеально Ну не тут-то было. Вы знаете. Я думаю, что это прекрасный вариант идеальной пассии неприлично богатого оппозиционера Нестора Шуфрича, который задекларировал два коттеджа, девять квартир, три автомобиля и две недостроенные базы отдыха, оказалась 24-летняя Алена Кошелева из радикальной партии. Давайте наступного следующий раз я ответим на все вопросы. Во-первых, она сейчас в таком состоянии, что ну, вот, сердце еще болит. Вот. І, можливо, навіть думає, що якось клін-клін нам треба вишибати. А Він э, людина з тожу з великим серцем. І це більше серце, можливо, приготовлено якраз для Кошелєвої. Він дуже любить, э, ну, якби, щоб, щоб жінка була у нього на утриманні. 2016 год был богат на депутатские свадьбы. Марглухова Мишель Терещенко и бывшая депутат Киевсовета Елена Еськина. Политик Евгений Терехов и певица Наталка Карпа. И даже нардеп Сергей Лещенко уже всерьез задумывается о свадьбе с диджеем Топольской. И похоже, что уже совсем скоро еще на два холостяка в парламенте станет меньше. И как показывают карты, это может произойти уже очень скоро. И тут на ведь выпадает чудовая карта э, Паш Чаш. Это про, взагалі, про пропозицию, да? в том числе э, О, руки и сердце. Боже, мы нашли идеальную пару в парламенте. Но они про то еще не знают. Мы им расскажем. Совет на любовь неземная красота. Это куницы с норками. Посмотри, как она будет. Я хочу, чтобы ты померил. Роскошные шубы за сотни тысяч долларов. Эксклюзив. Как чиновники и их жены подготовились к зиме. Норки, рыси, соболя и ягнята. Кого носят? Известные и знаменитые. Это жена Луценко. Жена Белоножка недавно приобрела шубу. Ну, в общем, все люди известные. Раскрываем звездные гардеробы. У кого в Украине больше всего самых дорогих шуб? такой одной шкурки доходит от 300 долларов до 1000 долларов за единицу. Для такой шкурки нужно примерно 50. Вас это роскошь. Депутатский писец. Папа – дурка. Мама – папа. Не пропустите секретные материалы завтра, сразу после ТСН.